Что происходит? Где мы? Ее голос дрожал. «Это место называется хроносфера», — ответил он. «Здесь пересекаются все времена и пространства. Я стал хранителем портала много лет назад, чтобы защитить наш мир от тех, кто хочет использовать его силу для разрушения. Но теперь их влияние усилилось. Они идут за тобой». «Кто они?» — спросила Анна, хотя уже догадывалась. «Те, кто стоит за мужчинами в черном. Их называют